하나님 이 자리에 오직 성령으로 충만하게 함께하여 주옵소서. Господь, будь на этом месте только силой Святого Духа. 예배드리는 이 시간 말씀의 은혜가 임하게 하여 주옵소서. Благослови, когда мы сейчас приносим Тебе богослужение, чтобы на нас не зашла благодать Божья. 오직 그리스도 예수의 언약을 붙잡는 시간 될 수 있도록 인도하여 주옵소서. Веди и направление, чтобы это было время, когда мы будем держаться только завета об Иисусе Христе. 하나님께 너무나 감사하여 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе и сегодня принесли себе приношение. 이 성도님들과 그분들의 가정, 후대, 산업을 축복해 주옵소서. Благослови наши семьи, бизнес и места работ. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 여호수아 23장 1절에서 11절 말씀 Мы 보시겠습니다. откроем книгу Иисуса Навина, 23 глава, с 1 по 11 стих. 여호수아 23장 1절에서 11절까지 말씀 Иисус Навин, 23 глава, с 1 по 11 стих. 우리 한 목소리로 함께 보도록 Все вместе 하겠습니다. прочитаем. Спустя много времени, 여호와께서 после 주위의 того, как 모든 Господь 원수들로부터 успокоил Израиля от 이스라엘을 всех 쉬게 врагов его со 하신 всех 지 сторон, 오랜 후에 Иисус 여호수아가 отправился, 나이 많아 вошел в 늙은지라 преклонные лета. 여호수아가 И призвал 온 Иисус 이스라엘 всех 곧 сынов 그들의 Израиля, 장로들과 старейшин, 수령들과 и начальников, 재판장들과 судей, и 관리들을 불러다가 надзирателей, и 그들에게 сказал: 이르되 «Я 나는 나이가 состарился, 많아 вошел в 늙었도다. преклонные 너희의 лета. 하나님 Вы 여호와께서 видели все, 너희를 что сделал 위하여 Господь Бог 이 모든 наш 나라에 пред лицом 행하신 вашим 일을 со 너희가 всеми 다 всеми 보았거니와 народами, ибо 너희의 Господь 하나님 Бог 여호와 그는 너희를 ваш 위하여 сам 싸우신 сражался за 이시니라. вас. 보라, Вот я разделил 내가 вам 요단에서부터 по 해 жребию 지는 оставшийся 쪽 народ 대해까지의 сей, удел 남아있는 коленом 나라들과 вашим. Все 이미 народы, 멸한 которых 모든 я 나라를 истребил 내가 от 너희를 Иордана до 위하여 제비 Великого 뽑아 моря 너희의 지파에게 на 기업이 запад 되게 하였느니라. солнца. 너희의 Господь 하나님 Бог 여호와 наш 그가 сам 너희 앞에서 그들을 прогонит их от 쫓아내사 вас, и 너희 истребит их 목전에서 пред вами, 그들을 дабы 떠나게 вы 하시리니 너희의 получили 하나님 в наследие 여호와께서 землю, и, 너희에게 как 말씀하신 говорил 대로 нам 너희가 그 Господь 땅을 Бог 차지할 것이라. ваш. 그러므로 Посему 너희는 크게 힘써 во всей 모세의 точности 율법책에 기록된 старайтесь 것을 хранить 다 вам все 지켜 написано 행하라. в книге закона 그것을 Моисеева, 떠나 не 우로나 уклоняйтесь 좌로나 ни направо, 치우치지 ни 말라. налево. 너희 중에 Не 남아있는 이 сообщайтесь с 민족들 중에 народами, 들어가지 которые остались 말라. между 그들의 вами. 신들의 Не 이름을 вспоминайте 부르지 имени 말라. богов их, 그것들을 не 가리켜 клянитесь ими, не 맹세하지 служите им, 말라. и не 또 그것을 поклоняйтесь им. 섬겨서 Но 그것들에게 прилепитесь к 절하지 Господу 말라. Богу вашему, как 오직 вы 너희의 делали до 하나님 сегодня. 여호와께 가까이 Господь 하기를 прогнал от вас 오늘까지 행한 것 народы 같이 великие 하라. и сильные. 이는 Пред вами 여호와께서 никто не устал 강대한 до 나라들을 сегодня. 너희 Один 앞에서 из вас прогоняет 쫓아내셨으므로 тысячу. Ибо 오늘까지 Господь 너희에게 Бог 맞선 ваш 자가 하나도 сам сражался за 없었느니라. вас, как 너희 говорил 중 한 вам. 사람이 천명을 Посему 쫓으리니 всячески 이는 너희의 старайтесь 하나님 любить 여호와 그가 Господа 너희에게 Бога 말씀하신 것 нашего. 같이 너희를 위하여 싸우심이라. 그러므로 스스로 조심하여 너희의 하나님 여호와를 사랑하라. 아멘. 성경에는 메시아라는 말과 그리스도라는 말이 나옵니다. В Библии есть слово Мессия, Иисус. 근데 이 메시아라는 말과 그리스도라는 이 단어는요, 신기하게도 구약 성경에는 단 한 번도 나오지 않습니다. Вы знаете, как ни странно, вот это слово Мессия и Христос ни разу не выходит в Ветхом Завете. 우리가 사실 그리스도를 믿음으로 구원받는 Ведь 거잖아요. мы, веруя в Иисуса, получаем спасение. 근데 구약 성경에는 메시아와 그리스도가 한 번은 안 나와요. 단 한 번은 안 В 나와요. Ветхом Завете нигде не говорится о том, что есть такие слова, как Мессия и Христос. 메시아는 신약 성경에 딱 두 번 나옵니다. 메시아라는 단어가. В Новом Завете есть только 2 раза, где описывается слово Мессия. 그리스도는 수도 없이 많이 나옵니다. А Христос в Новом Завете очень много и описывается о нем. 근데 성경에 보면 예수님이 부활하신 다음에 엠마오로 내려가는 2명의 제자를 만나는 장면이 나옵니다. После того, как Иисус воскрес, Он встретился с учениками, которые шли по дороге в Имаус. 그때 예수님이 이 2명의 제자에게 해주신 게 있어요. И после этого Иисус говорит им, 성경을 풀어서 자기가 그리스도인 것을 이 사람들에게 알려주었다. 성경에 보면 그렇게 돼 в 있습니다. Библии говорится, и говорил им о Писании, о том, что Иисус есть Христос. 그 예수님이 이 땅에 오셨을 당시에 성경은 뭐만 있었을까요? Когда Иисус пришел на эту землю, что осталось в Библии? 그때는 신약 성경이 없었어요. 예수님 당시에는. Во время пришествия Иисуса Христа, то есть вот этих событий, еще не было Нового Завета. 그러니까 그때 당시에는 구약 성경만 있었던 В 거예요. то время был только Ветхий Завет. 그 이 구약 성경에는 메시아라는 말과 그리스도라는 말이 단 한마디도 안 나오는데 예수님은 그 구약 성경을 풀어서 자기가 그리스도인 것을 제자들에게 알려주셨다는 겁니다. Но как ни странно, Мессия, вот
вот этого слова нигде не описывается в Ветхом Завете. Но когда Иисус шел по дороге в Имаус, Он изъяснял Писание согласно Ветхому Завету и разъяснял Слово Божие этим ученикам. 그건 뭘 의미하는 걸까요? О чем это говорит? 구약 성경에 이런 단어들은 나오지 않지만 분명히 메시아와 그리스도를 의미하는 많은 내용들이 구약 성경에 숨어 있다는 겁니다. Несмотря на то, что не употребляются в Ветхом Завете слова Мессия и Христос, но есть те слова, которые олицетворяют Иисуса как Христа. 요한복음 5장 39절에 분명히 이 성경은 나에 대해서 증언하는 거다 이렇게 Иоанна 말씀하셨거든요. 5:39 описывается, что все Писание говорит обо мне, об Иисусе. 그러므로 우리가 성경을 바라볼 때 이 그리스도를 기준으로 바라보는 것은 굉장히 중요한 И 것입니다. очень важно, чтобы мы смотрели на Библию критерием Иисуса Христа. 그래 하나님은 계속해서 우리에게 말씀을 주시는데 그 말씀을 주신 이유가 지난주에 제가 뭐라고 설명했죠? Бог дает нам постоянно Слово. Но почему же Бог дает это Слово нам? О чем я говорил вам на прошлом служении? 결국은 그리스도를 바라보고 그리스도의 언약을 붙잡으라는 것입니다. Для того, чтобы в результате мы взирали на Христа и держались вот этого завета о Христе. 오늘 읽은 성경 속에 여호수아라는 사람이 나옵니다. Сегодня в Библии мы читали об Иисусе Навине. 이 여호수라는 사람이요 이제 늙어서 죽게 됐어요. То есть Иисус Навин, он состарился и уже должен был отойти в мир иной. 그러니까 지금 유언을 남기는 거예요, И 사실. он оставляет на самом деле израильскому народу завещание, завет. 근데 여기에서 여호수아가 뭐라고 말하냐? 하나님이 말씀하신 그대로 모든 것을 행하셨다 이렇게 말합니다. Но в Библии что говорится? Что как Бог сказал, так он и сделал. 하나님이 여호수아를 리더로 삼으셔가지고 온 이스라엘 백성들을 이끌어가게 하셨어요. То есть Бог поставил Иисуса Навина над израильским народом лидером. 그래서 결국은 가나안 땅을 정복하게 하십니다. И в итоге израильский народ во времена Иисуса Навина завоевал землю ханаанскую. 근데 이 가나안 땅은요, 하나님이 왜 이스라엘 백성들에게 주겠다고 Но 약속하셨을까요? почему же Бог дал обещание о том, что даст им во владение землю ханаанскую? 이 가나안 땅이 그리스도 예수가 오실 땅이기에 그렇습니다. Потому что на земле ханаанской должен был родиться Христос. 창세기 3장 이후에 창세기 3장 15절에 여자의 후손을 보내겠다 하셨는데 어디다 보내시냐? 가나안 땅에 보내시는 То есть 거예요. в Бытие 3:15 говорится, что пошлю семя жены Иисуса Христа. И где он родится? В земле ханаанской. 이 가나안 땅을 하나님이 처음 언급하신 것이 창세기 12장입니다. То есть и когда первый раз Господь упоминает о земле ханаанской, это Бытие 12:1-3. 아브라함에게 말씀하셨어요. Бог говорит Аврааму: 너는 네 아비 친척 집을 떠나서 내가 너에게 줄 땅으로 가라 이렇게 말씀하십니다. покинь родство отца твоего и семью твою и иди в землю, которую я тебе укажу. 그곳이 어디냐? 바로 가나안 И 땅이에요. где же эта земля? Это земля Ханаан, ханаанская. 그러니까 하나님은 이 가나안 땅을 언약으로 이스라엘 백성들에게 주신 거죠. То есть Господь дал заветом вот эту землю ханаанскую израильскому народу. 이 가나안 땅을 언약으로 붙잡고 응답받았던 사람이 누구였냐? 그게 바로 요셉입니다. И кто же держался за завет о земле ханаанской и имел ответ? Это Иосиф. 요셉이 애굽 땅의 총리가 됐잖아요. Вы знаете, что Иосиф, он стал премьер-министром государства в Египте. 그리고 애굽에서 죽었습니다. И он умер в Египте. 근데 죽을 때 요렇게 유언을 남겨요. Но последние его слова завещания были такими. 우리 모든 가족들은 들어 이렇게 말합니다. Он говорит: слушайте, вся моя семья, весь мой род. 하나님께서 반드시 우리 민족을 이 가나안 땅으로 보내실 거야. 이렇게 Господь, 말합니다. несомненно, выведет израильский народ и приведет в землю ханаанскую. 이 가나안 땅을 차지하게 하실 거야. И мы завоюем землю ханаанскую. 그때 내 뼈를 파서 가지고 가나안 땅으로 가죠. 이렇게 말합니다. И говорит своей семье: и возьмите кости мои и похороните в земле ханаанской. 그러니까 이 요셉은요, 하나님이 가나안 땅을 주실 것을 이 언약을 믿었던 겁니다. То есть Иосиф, он верил в то, что Господь израильскому народу даст землю ханаанскую. 그래서 요셉은 총리로 세워지는 응답과 함께 전 세계를 살리는 응답을 받았던 거예요. То есть Иосиф, он стал не только премьер-министром Египта, но он и также спас весь мир. 아브라함은 하나님 주신 언약을 갖고 믿음의 조상이라는 응답을 받았고요. Авраам, он держался завета Божьего, и мы говорим, что Авраам есть праотец веры. 요셉은 이 가나안 땅의 언약을 가지고
기근에 빠진 세계를 살리는 응답을 Но 받았어요. Иосиф, он держался завета о ханаанской земле и спас целый мир во время эпохи, когда вся земля находилась в голодном состоянии. 그 다음에 응답받은 사람이 누굽니까? И кто после этого, держась завета о Ханаане, 그게 바로 모세였어요. имел ответ? Это Моисей. 모세가 이스라엘 백성들을 다 이끌고 애굽에서 나오죠. То есть израильский народ, он вывел большое число людей из плена Египта. 그때 하나님이 명령하셨던 게 뭡니까? И какой завет тогда Бог дал израильскому народу? 그게 바로 유월절입니다. Это Пасха. 양을 잡아서 피를 발랐어요. То есть это был обряд, когда принесли в жертву животное и помазали косяки кровью этого агнца. 우리를 위해서 십자가에서 죽으시고 피 흘리실 그리스도를 기억하라는 겁니다. 유월절. Это значит, что мы должны помнить о том, что придет Иисус, который умрет на кресте ради нас и прольет свою кровь. 무려 430년 동안이나 종되었던 이집트 땅에서 이스라엘 백성들이 피를 바를 때 나왔어요. То есть 430 лет израильский народ находился в плену Египта. Но когда они сделали вот эту Пасху, пасхальный обряд, они получили совершенную свободу. 그리고 나서 이스라엘 백성들이 맞닥뜨렸던 게 바로 광야길입니다. И после этого израильский народ попадает в пустыню. 근데 거기에서 모세는 어떻게 승리했습니까? Но тогда что же, как же сделал Моисей и как победил в жизни в пустыне? 이 광야길은요, 우리 인생 같아요. Вы знаете, вот эта пустыня похожа на нашу жизнь. 덥고 춥고 Жарко, холодно, 배고프고 голодно, 목마르고. жажда мучает. 우리 인생이 그 광야길과 같은 인생 아닙니까? И вот эта жизнь, вот эта в пустыне, похожа на нашу жизнь. 근데 하나님은 모세로 하여금 그 광야에서 가나안 땅을 바라보고 걸어가게 하신 거예요. Но несмотря на это, Бог дал обещание Моисею, что он смотрел на ханаанскую землю и вел израильский народ по пустыне. 그래서 모세를 비롯해서 여호수아, 갈렙 이렇게 세 사람을 빼놓고 애굽에서 나왔던 이스라엘 백성들은 다 광야에서 И 죽었거든요. вы знаете, весь израильский народ погиб в пустыне, и только 3 человека остались живы. Моисей, Иисус Навин и Халев. 그 이유가 뭐였는지 Вы 아십니까? знаете, в чем причина этого? 이 모세, 여호수아, 갈렙 세 사람을 빼놓고 나머지는요, 가나안 땅이 뭔지를 잘 몰랐어요. То есть, кроме Моисея, Иисуса Навина и Халева, весь израильский народ не знал о том, что это такое земля ханаанская. 하나님이 반드시 우리를 저 가나안 땅으로 인도하실 거다라고 하는 언약이 없었어요. У них не было завета о том, что Бог выведет израильский народ и приведет в землю ханаанскую. 그리고 맨날 불신앙한 겁니다. И постоянно израильский народ, живя в пустыне, роптал, не верил. 배고파요, 목말라요. И постоянно говорили голодно, холодно. 그러면서 한다는 소리가 차라리 애굽으로 돌아가자 이러고 말합니다. И что самое интересное, говорят, лучше бы мы вернулись в Египет. 애굽으로 돌아가자는 건 뭐예요? То есть, что означает вернуться в Египет? 다시 노예가 되자는 То есть, 거예요. другими словами, снова стать рабами. 그 이런 바보 같은 소리들을 하는 겁니다. То есть, вот такие глупые слова говорил израильский народ. 근데 그럴 때마다 하나님이 우리를 가나안 땅으로 인도하실 거야라고 말했던 세 사람이 모세, 여호수아, 갈렙이었어요. Но только Моисей, Иисус Навин и Халев говорили израильскому народу, что Господь даст нам землю ханаанскую. 이 다음으로 이스라엘을 이끌고 가나안 땅을 정복하는 이 언약 그대로 성취되어지는 응답을 받았던 사람이 바로 여호수아입니다. И вот Иисус Навин – это тот, кто вывел израильский народ в землю ханаанскую и увидел исполнение завета Божьего. 진짜 이스라엘 백성들이 가는 그 길을 하나님이 다 열어놓으셨어요. То есть Бог, Он открыл путь израильскому народу в землю ханаанскую. 뭐 하나님 잘 믿으면 하나님이 우리 인생에 기적을 베푸신다 그런 말이 아닙니다. То есть это не говорится о том, что если мы будем верить в Бога, Бог совершит чудеса в нашей жизни. 하나님이 가나안 땅을 주시겠다고 약속하셨다면 그 약속 그대로 하나님은 성취하시는 하나님이신 거예요. То есть Господь Бог тот, кто дает завет о земле ханаанской, и Он исполняет этот завет. 근데 가나안 땅으로 들어가려고 보니까 요단강이 막고 있네. Но когда израильский народ шел по пути к земле ханаанской, у них встретилась река Иордан. 언약 그대로 성취하셔야 되니까 요단강을 갈라버린 겁니다. То есть Бог дал завет, чтобы его исполнить. А на пути этого завета встретилась израильскому народу река Иордана. 그랬더니 어마어마한 큰 성 여리고가 나타나네. После этого, после там реки Иордана, им встретилась стена Ерихонская. 가나안 땅으로 들어가야 되니까 여리고를 박살내버리신 겁니다, 하나님이. То есть Господь для того, чтобы совершить Слово Божие, Он разрушил стену Ерихона. 여리고를 무너뜨렸더니 이 가나안 땅에 7 족속이 살고 있어요.
То есть, когда израильский народ уже переступил стену Иерихона, там было 7 народов. 이 일곱 족속 모두가 다 창칼을 이스라엘한테 들이대는 겁니다. То есть, и эти 7 народов, они готовы были идти войной на израильский народ. 하나님이 가나안 땅을 주겠다 약속하셨기 때문에 이 일곱 족속을 다 때려 죽였어요. То есть, так как Господь дал завет о том, что даст землю во владение израильскому народу ханаанскую, Господь Бог также и убрал всех вот этих, все народы. 아브라함에게 주셨던 언약 그대로 여호수아의 인생에 하나님이 성취하신 겁니다. То есть Господь, который дал завет Аврааму, Он также совершил этот завет в жизни Иисуса Навина. 그리고 오늘 말하는 거예요. И сегодня говорит, 하나님이 이렇게 말씀 그대로 가나안 땅을 차지하게 하셨어. 너희 그거 기억하라는 겁니다. то есть говорится о том, что запомните, что Господь, согласно своему слову, дал землю ханаанскую, и вы помните об этом. 그리고 이 가나안 땅에 있는 우상들 섬기지 말라는 겁니다. И в Библии говорится, да, не делайте никаких идолов и не поклоняйтесь им, которые находятся в земле ханаанской. 그리고 오직 누구를 섬기라는 거예요? И взирать только на кого? 여호와 하나님만을 섬기라는 겁니다. Только взирайте на Бога. 그래서 이 유언이 오늘 여기 적혀 있는 거죠. И вот сегодня вот это вот последнее завещание Иисуса Навина. 구약 성경의 메시아와 그리스도라는 말은 한마디도 나오지 않습니다. То есть в Ветхом Завете нет такого слова, как Христос Мессия. 하지만 하나님은 계속해서 말씀을 통해 그리스도를 발견하게 하십니다. Но, несмотря на это, Бог через Слово дает возможность, чтобы люди увидели Христа. 그래서 예수님은 구약 성경을 가지고 제자들에게 그리스도를 설명하셨던 거예요. Именно поэтому Иисус Христос при встрече с учениками использовал Ветхий Завет. 우리도 성경을 바라볼 때 이러한 기준을 가지고 바라볼 수 있어야 됩니다. И когда мы тоже смотрим на Библию, критерием нашим должно быть вот это. 그래서 성경 어디를 피더라도 예수 그리스도라는 언약이 우리에게 보여져야 됩니다. Какую бы главу или страницу Библии мы не открыли, мы должны видеть о том, что Иисус есть Христос. Это завет. 그래서 하나님이 우리에게 말씀 주신 이유는 이 그리스도를 바라보라고 주셨다는 И 거예요. Бог дает нам слово для того, чтобы мы взирали на Христа. 근데 성경에 보니까 이 그리스도 예수의 언약을 바라보지 못한 채 성경 읽었던 사람들이 많이 있어요. В Библии есть очень много людей, которые читали Библию, но не видели Христа. 그 첫 번째 인물이 누구냐? 바울입니다. И первое – это Павел. 이 바울은 자기가 하나님 사랑하는 방법이 예수 그리스도 믿는 사람들을 잡아 죽이는 거라고 생각했어요. То есть Павел, он считал, что хорошее служение Богу – это гнать верующих в Иисуса. 즉 핍박자였죠. То есть, другими словами, он был гонитель верующих. 근데 이 바울이 나중에는 전도자로 바뀌어지게 Но в 됩니다. будущем он стал благовестником. 그리고 이 바울이 많은 제자들에게 썼던 편지가 신약 성경이 됐어요. И вот эти письма, которые написал Павел ученикам, они составляют книгу Нового Завета. 구약 성경에 한 번도 나오지 않았던 메시아라는 단어, 그리스도라는 단어가 바울의 편지 속에 수두룩하게 들어가 있습니다. То есть те слова, которые Мессия и Христос ни разу не описывались в Ветхом Завете, в Новом Завете, в письмах апостола Павла, заходят практически в каждом его послании. 그래서 바울은요, 인생 마지막에 이런 고백을 합니다. И поэтому Павел перед кончиной своей жизни, он говорит. 여기 메시지 보시면 서론이라고 있어요. Здесь есть видение, да, вот. 그 서론을 보시면 인생의 마지막에 확인할 게 있다 말씀하셔요. Здесь о видении говорится убеждение конца жизни. 여러분, 복음을 알지 못하는 모든 사람들의 인생의 마지막은 어떻습니까? Как вы думаете, каков конец людей, которые не знают благую весть? 이 땅 떠나가는 날 죄와 사망의 법을 따라 하나님 아버지 앞에 심판받을 수밖에 없다고 성경 말씀하세요. То есть в Библии говорится о том, что неверующий человек находится под законом греха и смерти и придет на суд Божий. 근데 바울은 인생 마지막에 이런 고백을 합니다. Но Павел перед лицом смерти, да, на смертном одре говорит: 모든 것이 하나님의 은혜였다. все есть благодать Божья. 그리스도를 발견하고 나니까 인생 모든 것이 하나님의 은혜였음이 깨달아진 거예요. То есть после того, как Павел обнаружил в своей жизни Иисуса, он понял, все есть благодать Божья. 그럼 바울 인생이 진짜 은혜로 가득 찼던 인생이냐 하면 그건 아닙니다. Но на самом деле жизнь благодатью была наполнена апостола Павла. 고통과 핍박의 연속이었거든요. Вы знаете, сколько у него было гонения и страдания? 감옥에 갇히고 매에 맞고 돌에 얻어맞고 Его побивали камнями, его заключили в темницу, его били палками.
막 풍랑을 만나고 독사에 물리고 Он встретил шторм, его покусали ядовитые змеи. 바울 죽이겠다고 따라다니는 사람이 수백 명이었어요. Было очень большое количество людей, которые гнались за апостолом Павлом, чтобы убить его. 은혜 충만한 인생 맞습니까? Разве это похоже на жизнь, которая наполнена благодатью Божией? 저한테 그런 인생 살라고 하시면 하나님 제발 이럴 것 같아요. Да. Если бы мне сказали, ты живи такой жизнью, я бы сказал, Господи, спаси меня от этого. 근데 바울은 왜 자기가 은혜 속에 살았다고 말할까요? Но почему же Павел, несмотря на такие жизненные обстоятельства, он говорит, живу по благодати Божией? 그리스도 예수를 통한 구원이 뭔지를 깨달았어요. Потому что он осознал, что значит спасение через веру в Иисуса. 그리스도 안에 있는 영원한 생명이 보였어요. Для него было открыто видение того, что в Иисусе есть вечная жизнь. 그리스도 안에 있는 천국이 보였어요. Он увидел через Иисуса Христа надежду на Царство Небесное. 그리스도 안에 있는 부활이 뭔지를 깨닫게 된 И 거예요. он также осознал, что значит воскресение во Иисусе Христе. 이 땅의 고통이 저 하늘나라에서 나의 상급이 됨을 알았던 겁니다. То есть он осознал то, что вот эти страдания на земле, на небесах станут для него наградой. 복음을 몰랐다면 여전히 핍박자로 살았어야 될 건데 하나님이 은혜 주셔서 전도자가 돼버린 거잖아요. Если бы он не знал благую весть, он бы так и жил гонителем верующих. Но Господь дал благодать Божию, и он стал благовестником. 그래서 인생 마지막에 모든 것이 하나님의 은혜였다. И поэтому перед концом жизни он говорит, все есть благодать Божья. 두 번째는 요한 사도였습니다. То есть и второй есть это ученик, это Иоанн. 이 요한 사도는 인생 마지막에 뭐라고 말했는지 아십니까? Вы знаете, каково было последние слова этого Иоанна? 사랑하는 자여 네 영혼이 잘됨과 같이 Возлюбленный, пусть преуспевает жизнь твоя, как преуспевает душа твоя. 네가 범사에 잘되고 강건하길 원한다. И будь тверд во всем и решителен. 우리의 영혼이 잘 된다는 게 무엇이겠습니까? Что означает, чтобы преуспевала наша душа, то есть наш дух. 그리스도를 통하여 이 놀라운 영적 축복 가운데로 들어가는 걸 의미합니다. Это означает, чтобы мы через веру в Иисуса зашли вот в это удивительное благословение. 그러면서 요한 사도 뭐라고 말합니까? И что говорит этот Иоанн? 나는 내 자녀들이 이 복음 안에 있다는 소식을 들을 때마다 너무 기쁘고 행복하다. И он говорит, я очень радуюсь тому, что мои дети слышат благую весть и находятся внутри этой благой вести. 그러니까 요한 사도의 기쁨은 어디 있었냐? 후대들에게 복음이 전달되는 것에 있었던 В 거예요. чем же была радость этого Иоанна? В том, чтобы вот эта благая весть передавалась из поколения в поколение. 저에게 마르크 볼 때마다 참 흐뭇하고 기뻐요. Когда я смотрю на Марка, меня просто волнует, и я радуюсь. 이 메시지 얼마나 이해하겠습니까? Насколько же его умом он понимает вот это слово, которое мы сегодня говорим. 온몸을 비꼬면서 듣잖아 지금. То есть сейчас он крутится, вертится, да, на месте, и может сидеть и слушает слово. 예배 언제 끝나나 이러면서. Да, наверное, в мыслях его, когда же закончится наконец это служение. 근데 이 어린아이 마음속에 이 그리스도가 박혔다 어떻게 되겠습니까? Но если бы, например, в его детское сердце Иисус стал как гвоздь, да, что будет с его жизнью? 하나님이 이 아이의 인생을 그 언약으로 다 붙잡고 천국까지 인도하실 건데. То есть Господь Бог ведет этого Марка до Царства Небесного. 요한 사도의 기쁨은 바로 우리가 복음을 알았다는 것과 후대에게 이 복음이 들어간다는 사실이 기뻤던 거예요. То есть Иоанн, он радовался тому, что мы слышим и знаем благую весть и передаем это нашим детям, потомкам. 불신자들은 뭐 기뻐합니까? Чему же радуются неверующие люди? 막 집값이 오르고 Они, например, смотрят, да, цены на недвижимость растут. 월급이 오르고 Или же, например, зарплата повышается. 복권이 터지고 Или же, например, вот бизнес, скажем, процветает. 복음을 가진 자와 그렇지 못한 사람들에게는요 기쁨의 기준 자체가 다른 거 있죠. То есть, знаете, сам критерий верующего и неверующего отличается. 그리고 마지막으로 여호수아. И, наконец, Иисус Навин. 이 여호수아는요 오늘 이 말씀으로 읽은 것처럼 하나님이 말씀 그대로 성취하심을 감사하고 기뻐했어요. То есть Иисус Навин, как мы сегодня читали, да, он радовался тому, что Бог дает слово и исполняет его. 예, 제가 예전에 한번 그런 이야기 드린 적이 있죠. Раньше же я рассказывал, 저희 교회 장로님 한 분이 돌아가셨을 때 일입니다. это было время, когда умер один из пресвитеров церкви. 이름이 정열이에요. 정열. И его или ее звали Чоньёль. 근데 이 장로님이 돌아가실 때 장례식장에다가 플랜카드를 달았어요. То есть, когда умер этот пресвитер, 뭐라고 달았냐? 축
정렬, 천국 입성. Вот, что там было написано, да, в поминальном зале, что этот диакон, пресвитер, он вошел в Царство Небесное. 여러분, 장례식장은 어떤 곳입니까? Вообще вот это похоронное место, какое это место? 너무 슬퍼서 우는 자리잖아요. Это же место, когда человек покидает этот мир, и родные и близкие плачут. 근데 장로님이 유언하셨대요. 울지 말라고. Но этот диакон, он оставил завещание: я умру и не плачьте. 내가 구원받고 천국 가는데 왜 우냐? Почему плачете? Потому что я покидаю этот мир, иду в Царство Небесное, получив спасение. 오히려 축하한다고 플랜카드를 달아라. Да, наоборот, на моих похоронах напишите, что вы поздравляете меня с тем, что я иду в Царство Небесное. 제가 그 장례식장 갔다가 너무 충격이 돼가지고 사진을 찍어놨다니까요. То есть я пошел вот на такие похороны, да, и очень был шокирован и запечатлел это на камеру. 이게 예수 믿는 사람의 장례식이지 이런 생각이 들더라고요. И у меня пришли мысли, да, вот это и есть похороны верующего человека в Иисуса. 제가 이걸 우리 아버지한테 말씀드렸거든요. И я рассказал об этом своему отцу. 그랬더니 아버지가 그러시더라고요. 플랜카드만 달지 말고 승전가를 불러라. Да. И папа сказал, не надо вешать плакат, а просто спой песню о победе, да, во Иисусе. 그래서 천성을 향해 이거 부르래요 나보고. И сказал вот эту тан-дарадан. 복음을 깨달은 자들의 인생의 마지막은 분명히 다릅니다. То есть тот, кто понимает благую весть, да, конец его жизни, несомненно, отличается от конца неверующего человека. 오늘 여호수아는 그 언약을 성취하신 하나님 안에서 참 감사와 기쁨으로 지금 유언을 남기고 있어요. То есть Иисус Навин сегодня оставляет свое завещание внутри благой вести с радостью 오늘 가장 중요한 и 건 благодарностью. 이 부분과 이 서론 부분입니다. Сегодня самое главное это то, что есть видение, земля ханаанская, и продолжение это спасение, вечная жизнь, Царство Небесное и воскресение. 뒤에 있는 1번, 2번, 3번은요. 여러분들 11시 예배 통해서 한번 확인해 보시기 바랍니다. Первое, второе, третье, потом убедитесь на основном служении. 그리고 그냥 여기 러시아 말로 번역된 것만 쭉 한번 읽어보셔도 여호수아가 붙잡았던 말씀이 뭔지 이해하실 수 있을 겁니다. Даже если вы прочитаете брошюрку, которая есть на русском языке, вы осознаете завета, которым держался Иисус Навин. 저는 우리 러시아권 성도님들에게 바라는 게 딱 하나밖에 없습니다. Есть только одно, что я хочу от вас, от русскоговорящих. 우리가 왜 오직 그리스도만을 붙잡는 신앙생활을 해야 되는지 이거 발견하셔야 돼요. Я хочу, чтобы вы увидели, да, почему мы должны держаться только за Иисусом. 하나님이 우리에게 성경 주시고 말씀 주신 궁극적인 이유가 뭔지를 깨달으셔야 됩니다. То есть вы должны осознать причину, почему же Бог, Он дает нам Библию и Слово Божие. 계속해서 이렇게 그리스도를 우리에게 강조하시는 데는 이것만 말씀드리고 마칠게요. То есть 이유는 하나밖에 없습니다. Да, есть причина, почему Бог дает нам Слово Божие. 창세기 3장의 근본 문제가 모든 사람들에게 벌어진 겁니다. То есть Бытие 3 глава, пришли глобальные проблемы к человеку. 원죄로 말미암아 하나님을 잃어버린 채 사단 마귀에게 사로잡힙니다. То, что человек грехопал, оставил Бога и находится в плену сатаны. 이거는 돈으로, 지식으로, 열심으로, 선행으로 해결되는 게 절대 И 아닙니다. вот эти проблемы нельзя решить деньгами, образованием, добром. 이 땅에 방법이 없다는 거예요. То есть и нету способа решения этих проблем на этой земле. 영적인 문제이기 때문에 영이신 하나님만 끝낼 수 있는 То 문제입니다. есть так как это есть духовная проблема, эту проблему может решить Бог, который и есть Дух. 근데 사람들은 그거 알지 못하니까 막 우상 숭배합니다. Но люди не знают это, и для того, чтобы иметь успех, поклоняются, и идолам занимаются занимаются идолами, находятся в плену сатаны. 막 종교를 따라갑니다. Идут за религиями, 이단을 따라갑니다. идут за различной ересью. 왜요? 참 답을 알지 못하니까. Почему? Потому что не видят истинный ответ. 그렇게 살다가 결국은 하나님 아버지 앞에 심판받는 겁니다. Но в итоге, живя вот так, приходит на суд Божий. 그리고 지옥 형벌 가운데 던져지는 겁니다. И после этого неверующий человек идет в вечный ад, на вечные муки. 그러니까 하나님은 이 근본 문제 때문에 인생이 완전히 무너짐을 보신 거예요. 아신 거예요. То есть и Бог, Он видел, что из-за вот этих духовных проблем жизнь человека совершенно разрушена. 그래서 이 근본 문제가 벌어지자마자 내가 여자의 후손을 너에게 보내줄게.
И как только пришли вот эти духовные проблемы, Господь дал обетование, что пошлю вам семя жены, женщины. 왜요? 우리의 방법으로는 해결이 안 되니까. Почему? Потому что вот эти проблемы нельзя решить силами человека. 그러니까 하나님이 이 문제를 끝내주시겠다는 겁니다. То есть и Бог дал завет, что Он и закончит эти проблемы. 누구를 통해서요? Через кого? 그리스도 예수를 통하여서. Через веру в Иисуса Христа. 그러니까 여자의 후손 보내주겠다 하신 거예요. И поэтому говорится, что придет семя жены, женщины. 희생제사를 계속 드리라 말씀하십니다. То есть Господь на протяжении всего Ветхого Завета говорит, принесите жертву Агнца. 십자가에 못 박혀 죽으시고 피 흘리실 그리스도를 기억하라고. То есть для того, чтобы мы помнили о том, что придет на эту землю Иисус, который будет распят на кресте и прольет свою кровь. 처녀의 몸을 통해서 아들이 날 것이다. То есть сидя в чреве зачнет и родит сына, и нарекут ему имя. 그래서 여자의 후손인 겁니다. Иммануил, именно поэтому говорится семя женщины. 남자를 알지 못하는 여자가 성령으로 잉태돼서 아이를 낳을 것이기 때문에 여자의 후손. То есть почему семя женщины? Потому что дева, которая не познала мужчину, зачала через Святого Духа и родила сына. 그 아들의 이름이 예수다. И вот это имя есть Иисус. 죄에서 우리를 해방할 자. Иисус означает Спаситель. Он спасет народ свой от грехов их. 그 예수가 곧 그리스도다라고 말씀하십니다. Матфея 16:16. Иисус есть Христос. 그리고 사도행전 1장 11절. И Деяния с 1 главы по 11 стих. 그 예수가 이 땅에 다시 오실 것이다. И то, что Иисус придет на эту землю вновь. 구약은 오실 예수를 바라보라고 말씀하시고 Ветхий Завет говорит о том, что мы должны взирать на грядущего Иисуса. 신약은 이 예수가 오셔서 십자가에서 구원을 이루셨다라고 Но 말씀하시고 в Библии говорится, что в Новом Завете, согласно Слову Божьему, Иисус пришел на эту землю и совершил этот завет на кресте. 마지막으로 다시 오셔서 이 땅을 심판하실 것이다 말씀하십니다. То есть и будет второе пришествие Иисуса, когда Он вновь придет и будет судить этот мир. 그렇다면 주님이 우리 이 땅을 심판하실 때 누가 천국에 들어가게 됩니까? И когда Бог придет судить этот мир, кто же пойдет в рай? 그리스도를 바라봄으로 구원받은 하나님의 백성들이 천국에 들어가는 겁니다. Только тот, кто взирал на Иисуса Христа верует, только тот человек пойдет в Царство Небесное. 그러니 하나님은 계속해서 그리스도를 강조하실 수밖에요. Именно поэтому Бог постоянно дает нам завет об Иисусе. 우리 옆에 있는 분과 한번 인사합시다. Поприветствуем друг друга словами. 오직 그리스도만 붙잡으십시오. Держитесь только за Христом. Только за Христом. Аминь. 네, 응답받는 우리 귀한 러시아 성도님들 되시기 Будьте 바랍니다. теми верующими, которые получают ответ. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 우리에게 말씀 주신 감사합니다. Господь, благодарим за то, что Ты даешь нам Слово. 예수가 그리스도라는 언약 놓치지 않게 하여 주옵소서. Помоги нам не упустить завета того, что Иисус есть Христос. 그리스도의 관점으로 성경을 바라볼 수 있도록 지혜를 더하여 주옵소서. Дай нам мудрость, чтобы мы взирали на Христа и видели в этом Библию. 이 그리스도 예수의 언약을 내 주변에 있는 모든 사람 또한 가족들에게 전달하게 하옵소서. Благослови, помоги нам передать благую весть нашим родным и близким. 러시아권 모든 사람들이 복음 듣고 살아나는 응답을 허락하옵소서. И дай нам ответ, чтобы через нас ожили все иностранцы, которые пребывают на корейской земле. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 예수 그리스도의 언약만을 붙잡고 승리하기를 원하시는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться завета об Иисусе Христе и иметь совершенную победу 그 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, детьми, бизнесом и местами работ. 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 예, 마쳤습니다.